Приветствую в студии в Нью-Йорке Лиза Каймен. Время новостей на RTVI. Что произошло в мире за последние часы? Начнем с самого главного коротко. Снова Фукусима. Новое землетрясение и цунами в Японии. Эпицентр прямо рядом с АЭС, пострадавший 5 лет назад. Очередь на прием. Новые видные политики замечены в Трамп-Тауэр, где избранный президент формирует администрацию Белого дома. Скандал в Израиле. Личный юрист премьера Нетаньяху обвиняется в конфликте интересов при заключении контракта с Германией на закупку подлодок. Реформы Франциска. Папа Римский разрешил всем католическим священникам прощать аборты. Начинаем выпуск со срочного сообщения о землетрясении в Японии. Там зафиксированы толчки магнитудой более 7 баллов по шкале Рихтера. Некоторые из них ощущались в столице страны Токио. Эпицентр находился в океане, всего в 10 километрах от префектуры Фукусима. Напомню, что именно там в 2011 году из-за землетрясения и последующего за ним цунами произошла авария на атомной электростанции. В связи с этим японские власти сегодня призвали граждан немедленно эвакуироваться. Было объявлено об угрозе цунами. К Фукусиме приближалась волна 3-метровой высоты. Поступали противоречивые данные о ситуации на АЭС. Сообщается, что система охлаждения в бассейне с отработанным ядерным топливом на одном из реакторов временно остановилась. При канцелярии премьер-министра Японии был создан Центр по чрезвычайным ситуациям. Позже, около часа назад, главная японская электроэнергетическая компания сообщила, что цунами метровой высоты достигла АЭС в Фукусиме, однако станция не пострадала. Электроснабжение уже восстановлено. Температура в реакторе из-за перебоя в электроснабжении не успела достичь критической. Для этого система охлаждения должна была отключиться как минимум на неделю. Позже в Японии были зафиксированы повторные толчки меньшей силы, около 5 баллов по шкале Рихтера. Мы будем следить за ситуацией. Дональд Трамп держит Америку в напряжении. Именно так авторитетное издание «Политико» описывает процесс формирования избранным президентом его будущей администрации. Сегодня Трамп встречался с бывшим губернатором штата Техас Риком Перри, который, к слову, также пытался стать кандидатом от республиканцев на президентских выборах, но рано сошел с дистанции. Теперь не исключено, что ему предложат должность в Министерстве обороны. По-прежнему одним из главных неотвеченных остается вопрос о том, кто займет пост госсекретаря. Чаще всего в этом контексте звучит имя бывшего мэра Нью-Йорка Руди Джулиани. С ним Трамп провел встречу накануне. Кто может составить ему конкуренцию? За ходом формирования новой команды Белого дома следит мой коллега Евгений Маслов. Небоскреб Трамп-Тауэр в Нью-Йорке после выборов президента США стал приемной для собеседований, на которые приглашают кандидатов в новую администрацию Белого дома. Сегодня здесь Дональд Трамп встречался с бывшим губернатором Техаса и своим бывшим конкурентом по гонке за президентское кресло Риком Перри. Консерватору-южанину, очевидно, было сделано предложение возглавить одно из ведомств. Но какое именно, Перри после встречи с Трампом раскрывать не стал. В небоскребе на 5-й авеню была также замечена и губернатор Оклахомы, демократ Мэри Фаллен. Пообщавшись с избранным президентом, раскрывать секреты прессе она также не стала. Ясность вопрос о том, кого планируют куда, не спешат вносить и члены команды Дональда Трампа. Трамп, возможно, обо всем расскажет уже очень скоро, но сейчас у него очень напряженный график встреч с разными людьми. Некоторые из них делятся с ним своим видением ситуации, дают ему советы. Некоторые, возможно, как следствие, получат назначение. Кто-то просто выступает в роли советников. Они очень взволнованы по поводу формирования нового руководства страны. На пост госсекретаря эксперты в США прочат бывшего губернатора Массачусетса республиканца Митта Ромни. Он также баллотировался в президенты в 2012 году. С ним Трамп встречался в субботу в Нью-Джерси. В воскресенье избранный президент провел переговоры с бывшим мэром Нью-Йорка Руди Джулиани. Его рассматривают на пост главы американской разведки. Джулиани имеет репутацию человека, который жесткой рукой навел порядок в городе. В частности, ему принадлежит идея внедрения так называемой практики «стоп and frisk» – выборочных досмотров, особенно в латино- и афроамериканских районах, за что его многие критиковали. Выбор кандидатов на ключевые посты пока мало кого удивляет. В администрацию Трампа приглашают одних из самых консервативных политиков в стране. Между тем, на выходных волна очередных антитрамповских протестов прокатилась по стране. Самая массовая акция прошла в американской столице под лозунгами «Нет расизму в США». Получила продолжение история с бродвейским мюзиклом «Гамильтон», который решил посетить избранный вице-президент Майк Пенс. Актеры в конце представления зачитали для него обращение, призывая новую команду Белого дома следовать основополагающим принципам американской демократии.
Трамп в своем твиттере назвал это неуважительной выходкой в адрес вице-президента. Накануне в ходе церемонии вручения премий American Music Awards ее ведущая высмеяла будущую первую леди Соединенных Штатов Меланию Трамп, спародировав ее манеру говорить и намекнув на то, что она занимается плагиатом. Представители американского шоу-бизнеса не стесняются выражать свое недовольство избранием Трампа президентом. И делая это, выступают, похоже, единым фронтом. Американская пресса сегодня пишет о том, что Мелания Трамп после инаугурации 20 января, скорее всего, останется в Нью-Йорке, чтобы десятилетний сын президентской четы смог здесь закончить школу. Трамп Тауэр превратится, по сути, во второй Белый дом и будет охраняться соответственно, что уже вызывает недовольство у мэрии города, которая намерена в этом случае добиваться госфинансирования для обеспечения дополнительных мер безопасности. Евгений Маслов, Владимир Бадиков, телекомпания RTVI, Нью-Йорк. Соединенные Штаты призвали Россию не размещать комплексы «Искандер» и С-400 в Калининградской области. Это прямая угроза европейской безопасности, заявили в Госдепартаменте. Мы понимаем, что Россия имеет право размещать ядерные силы на своей территории. Однако переброска «Искандеров» и ракет С-400 в Калининград дестабилизирует европейскую безопасность. Россия неоднократно за последние 10 лет угрожала разместить «Искандеры» в Калининграде в ответ на различные события в Европе, которые не заслуживали такого рода военного ответа. Мы также призываем Россию воздерживаться от слов и действий, которые противоречат интересам безопасности и стабильности в евроатлантическом регионе. Ранее председатель Комитета Совета Федерации по обороне и безопасности Виктор Озеров заявил, что в ответ на развертывание американских ПРО в Европе Россия будет вынуждена усилить систему воздушно-космической обороны на западном направлении. Как сообщил Озеров, речь идет о размещении С-400 и комплексов «Искандер» в Калининграде. Последнее рукопожатие Барака Обамы с Владимиром Путиным. Российский лидер и уходящий президент США коротко побеседовали на полях саммита Организации Азиатско-Тихоокеанского экономического сотрудничества, который завершился в Перу в воскресенье вечером. И я, и президент Обама отметили, что мы всегда с уважением относились к позиции друг друга и друг к другу. Я поблагодарил его за эти годы совместной работы и сказал, что в любое время, если он сочтет возможным, и представится такая будет необходимость и желание, мы будем рады видеть его в России. Что касается президента Путина, то у нас не было встречи. Мы коротко поговорили между сессиями. И разговор во всем соответствовал беседам, которые мы вели на протяжении последних месяцев. Я сказал ему, что мы по-прежнему глубоко обеспокоены кровопролитием и хаосом, вызванным непрерывными бомбардировками, которые Асад и российская армия ведет против населения Алеппо. Я говорил с ним об Украине и необходимости выполнения Минских соглашений. Это была последняя зарубежная пресс-конференция Барака Обамы в качестве американского президента. Отношения с Россией были лишь одной из тем, которые его просили прокомментировать журналисты. Больше всего вопросов было связано с будущим договором о Тихоокеанском сотрудничестве, который Обама подписал с лидерами 11 других государств. Этот договор, который Обама считает одним из главных достижений своего второго президентского срока, скорее всего, будет пересмотрен или отменен в существующем виде. Новоизбранный президент США Дональд Трамп сегодня заявил, что отменит это соглашение в первый же день своего правления. Скандал в Израиле. После громкого журналистского расследования оппозиция требует проверить процесс закупки правительством подводных лодок у Германии. Вопросы касаются участия в сделке личного адвоката премьер-министра Биньямина Нетаньяху. Все подробности в репортаже моего коллеги в Израиле Евгения Савы. Скандал вокруг закупки 3 подводных лодок германского производства для военно-морских сил армии обороны Израиля уже третьи сутки остается центральной новостью местных СМИ. Поводом для громкой сенсации послужило сообщение журналиста 10-го телеканала Равива Друкера о том, что личный юрист премьер-министра Биньямина Нетаньяху, адвокат Давид Шимрон, оказывается, уже несколько лет представляет интересы германской верфи, той самой, у которой правительство Израиля сделало масштабный заказ. По информации Равива Друкера, адвокат Шимрон предоставлял юридическую консультацию израильскому бизнесмену Мики Ганору, который является представителем германской судостроительной фирмы. Сумма контракта на поставку 3 подводных лодок класса «Дельфин» превысила 1,5 миллиарда евро.
При этом главный вопрос, который в первую очередь интересовал авторов расследования, знал ли об этой связи лично премьер-министр Нетаньягу. Ведь именно Нетаньягу настаивал на покупке дополнительных субмарин на нужды армии. Сразу после громкой публикации адвокат Шимрон заявил, что никогда не общался на тему германских подлодок с премьер-министром и даже по собственной инициативе прошел проверку на детекторе лжи. В окружении Нетаньягу отметили, что там тоже ничего не знали о связях Шимрона с германской компанией. Однако такой ответ не удовлетворил парламентариев от оппозиции. В среду мы намерены вынести на рассмотрение Кнессета вопросы о создании парламентской комиссии по расследованию того, как приобретались германские субмарины. В этом деле есть ряд серьезных вопросов, в том числе и о том, что премьер-министр и правительство не следовали требованиям этики, предусмотренной для народных избранников. Господин премьер-министр, почему вы так боитесь следствия и правды? Вам есть что скрывать? Пришло время дать ответы гражданам страны на все возникшие вопросы. Я наблюдаю, как в течение последних 3 дней стараются замять историю с субмаринами. Не получится, потому что речь идет не о политике, а об армии. Те, кто покупают субмарины, не покупают бронированные танки, железный купол или бронежилеты для наших солдат. Это тот же бюджет, а не деньги, которые появляются из воздуха. Когда принимаются подобные решения, нужно полностью абстрагироваться от чужого влияния. И рабочая обстановка вокруг главы государства должна быть предельно прозрачной. Масло в огонь критики против премьер-министра Нетаньягу подлил и бывший министр обороны Моше Яалон. И хотя сам экс-политик не дает комментариев, в его окружении отмечают, что Яалон был изначально против закупки дополнительных субмарин. Однако нынешний глава оборонного ведомства Авигдор Либерман целиком поддержал премьера, заявив, что с самого начала выступал за сделку. Ему ничего не известно о причастности к ней адвоката Шимрона. Между тем, канцелярия премьер-министра решила подробно отреагировать на доводы авторов расследования. Так, в порядке исключения общественности были представлены засекреченные ранее документы, касающиеся заседаний Совета по национальной безопасности. А в эфиры местных телеканалов были отправлены высокопоставленные сотрудники аппарата Нетаньягу с целью опровергнуть сложившееся мнение в обществе, будто бы премьер-министр действовал в корыстных целях. Сам Биньямин Нетаньягу тоже не молчит и в понедельник, открывая заседание фракции Ликуда, публично обратился к представителям оппозиции. Сбавьте темп, успокойтесь. Я еще долго буду с вами. Вы желаете убедить израильское общество в своей правоте? Пожалуйста, представьте свои доводы. А мы представим свои позиции и достижения, и пусть общество решает. В этом и заключается суть демократии. Теперь окончательное решение по этому громкому делу примет юридический советник правительства. Известно, что за последние 2 суток в его офисе прошло по меньшей мере 3 совещания на эту тему. Однако на данный момент неясно, будет ли в итоге проведено полицейское расследование по делу о закупке германских подводных лодок. Евгений Сава, Владимир Плотки, RTVI, Израиль. Вы смотрите новости на канале RTVI и далее в выпуске. В Украине отмечают 3-ю годовщину начала Майдана, который привел к свержению Виктора Януковича. И реформы Франциска. Папа Римский разрешил всем католическим священникам прощать аборты. Все это через пару минут на канале RTVI. Оставайтесь с нами. Вы смотрите новости на канале RTVI. На Майдане Незалежности в Киеве сегодня возникли стычки между демонстрантами и стражами порядка. Это произошло после того, как собравшиеся в центре Киева националисты попытались поджечь автомобильные покрышки. Люди собрались в центре украинской столицы отметить 3-ю годовщину революции достоинства и 12 лет оранжевой революции. Оба украинских Майдана начались 21 ноября. Сегодня в Киеве повышенный уровень террористической угрозы. На улице выведено 18 тысяч полицейских и нацгвардейцев. Рядовые граждане чтили память героев Небесной Сотни, протестующих, которых расстреляли силовики на Майдане. И вот представители власти решили вспомнить о революции в культурном центре «Арсенал искусств». С подробностями корреспондент RTVI в Киеве Арсен Цымбалюк. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. На улице Институтской пахнет ладаном и свечным воском. У креста памяти героев Небесной Сотни священники читают молитвы, а родственники жертв расстрелов Евромайдана приносят цветы к портретам своих близких. Тамара Швец 3 года назад потеряла здесь мужа. Сегодня она поддерживает таких же вдов, как и она сама. Помогает семьям украинских солдат, которые не вернулись домой с Донбасса.
Стоит жить, стоит поддерживать молодежь. Никуда нам не деться, это наша реальность, это наш народ, и мы такие, какие есть. Мы должны своим примером показывать, что достойны лучшей жизни. Я тоже стараюсь это делать. Представители власти в этом году на Майдане не появились. Третью годовщину отметили в Музее искусств «Арсенал». Петр Порошенко в своем обращении заверил, Украина стала на необходимый путь реформ. Однако перемены в стране тормозит Москва, поддерживая сепаратистов на востоке страны. Революция гідності. Революция достоинства прочертила грань между российско-советским прошлым и постсоветским периодом. Она установила четкую демаркационную линию в пространстве и во времени, обозначила четкую границу, которая отделяет и отдаляет наш украинский европейский мир от их русского мира. Сегодня Украина и Европа значительно ближе друг к другу, чем 3 года назад. Это означает, что планы, требования Евромайдана притворяются в жизнь. 21 ноября 2013-го украинцы вышли на Майдан, чтобы добиться уважения к своему выбору. Политические обозреватели говорят, даже спустя 3 года революция достоинства не завершена. А люди чего хотели на Майдане? Чтобы власть меньше врала, меньше воровала и уважала гражданина. Ничего этого спустя 3 года не произошло. Мерзавцы сменили негодяев. Вот такой итог. По сути, в выигрыше оказались не те, кто протестовал против системы, а те, кто хотел видеть свои фамилии в системе. И это сегодня мы видим по результатам. Поскольку экономически, в отличие от первого Майдана, второй Майдан дался стране очень дорогой ценой. Это территориальные, это человеческие потери, это экономические потери. Главным достижением революции достоинства обозреватели называют формирование гражданского общества в Украине. Спустя 3 года после Евромайдана чиновники-коррупционеры не чувствуют себя в безопасности. Власть уже не может рассчитывать на свою безупречную силу и безнаказанность, которая существовала во время режима Януковича. Включились социальные институты, окрепло волонтерское движение, которое в свое время взяло на себя функции государства. Позитивные перемены медленны, однако уже кажутся необратимыми. Результатом столкновений силовиков и протестующих в 2014-м стали сотни человеческих жертв с обеих сторон. Ответственность за смерти новая власть возложила на экс-президента Виктора Януковича и спецподразделения МВД. Однако судебных приговоров и тюремных сроков даже для исполнителей преступных приказов до сих пор нет, говорят родственники жертв. Кто-то тормозит это расследование. Думаю, за это время можно было бы что-то сделать. А у нас ловят, сажают и отпускают через некоторое время. И судьи на месте, и все они гуляют. Вот так у нас расследуется. Вот за что здесь парни головы положили. За что тут хлопцы головы положили? Правда о том, кто стрелял в Небесную Сотню, может оказаться крайне невыгодной для власти. Поскольку мы видели, как быстро были зачищены следы, срезаны деревья, которые позволяли следить баллистику пуль, тех, кто стрелял по протестующим. Все это было очень быстро зачищено. И это наводит на мысль о том, что как раз правда меньше всего нужна нынешней власти. 3-я годовщина Майдана для большинства украинцев сплошь разочарование. Коррупция не побеждена, реформы затягиваются, и даже безвизовый режим с ЕС еще не заработал. Население этой страны, без всяких сомнений, умеет ждать и терпеть. Но, по мнению большинства наблюдателей, терпение скоро лопнет. И никому здесь не лень вновь защитить свои права на Майдане. Арсен Цымбалюк, Дмитрий Клименко, RTVI, Киев. Грех аборта теперь может снимать любой католический священник. Соответствующим правом священнослужителя наделил Папа Римский Франциск. Напомню, прощать аборт – тяжелейший грех, согласно римско-католическим канонам. До этого дня разрешалось только епископам и специально назначенным на этот пост исповедникам. В то же время Папа Римский подчеркнул, что аборт остается грехом, поскольку губит невинную жизнь. Американская пресса отмечает, что этот указ Папа Франциск издал спустя 1,5 недели после того, как на выборах в США победил Дональд Трамп, выступающий против абортов. За день до этого папа выступил с резким осуждением, цитата, «эпидемии ксенофобской вражды и об опасности возведения стен».
Рождественские фонари и гирлянды загорелись сегодня в Париже. Знаменитые Елисейские поля украсили тысячи разноцветных огней. На торговой части улицы развернулась предрождественская ярмарка. Кроме того, во Франции засияли около 120 центральных площадей, проспектов и улиц. Украсили и главные монументы, в том числе Триумфальную арку. Праздничное убранство будет украшать французскую столицу до 8 января. Это все новости к этому часу. Я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.